И на связи Скалда. Ребяточки, всем привет. И думаю, по названию ролика вы уже поняли, мы будем играть в игру под названием «Больница для животных». И давайте к тем ребятам пойдем. В это, кажется, все есть. Но подождем, пока, может, кто-то выйдет. О, все, я зашла. Нет, я не хочу с беконом быть, нет. Больше никуда, что ли, нельзя. Ну ладно. Сейчас еще подождем, может. Я вот так вот камеру поставлю. О, вот. Заходим к девочке. Вот еще бекончик зашел. О, ребята, всем привет, это я. Я не буду читать, мне лень. Ладно, все. Будем ждать игроков. О. Я у нас кто? Стажер тоже кролик. И тут, короче, есть еще аномалии. О, это точно аномалия. Сейчас по фоткам нужно проверить. Я в эту игру на планшете, на телефоне 100 раз играла. Привет. Я хочу зарегистрироваться как пациент. По фоткам нужно проверить. Но я даже не знаю. У нас просто сейчас вот камеры не работают. Распечатать давай. Все, пойдем в комнату первую. Так, нужно взять образец ДНК в эту микроволновку засунуть и тут посмотреть, что ему нужно. Чем он болеет вообще. Следуйте за пациентом в его комнату. Ладно, давайте, пациент, идите сюда ко мне. Образец ДНК, что вы айкаете? Конечно, не больно, думал. Да. И чё? Что ему нужно? У зайца есть вот этого кафтотравы, не знаю. Давайте я возьму. Потому что у зайца больше нету. Ну так могу выходить, сходить в поле, поискать траву и съесть. Раз у него живот болит, наверное. Мне тоже кажется почему-то, что это аномалия, но кажется по фотке все хорошо. Я больше не могу фоткать его. Почему камеры отключены? Объясните мне. Какой-то странный немного. Почему заблокировано? Почему я не могу закрыть? Он выглядит как аномалия. Посмотрите на его. На его рот. Он какой-то странный. Ну да, вот еще старый лежит, спит. Из пациентов, кажется, вот сюда вот к нам кто-то пойдет. Раз дверь открыта. Давай, отойди с того розовый. А я какой-то, это интересно. Я себя не вижу. Но когда у меня будут тут деньги, я могу стать медсестрой. А медсестра, я знаю, что это у нас розовая собака. Потому что я на планшете медсестра у нас. Давай, микроволновка, грейся уже. Результат ДНК. Чего ему надо? Капли для глаз. Так, а ну выпустите. Глазные капли, что это вообще? Ладно, все выздоравливает. Ух, ладно. Сейчас. О, доктор пришел. Как раз. Так. Сейчас как-то камеру нужно так поставить. Что он говорит? Доктор Харлоу, вы должны быть новый спутник. Я доктор Харлоу. Так он так не видно, значит так. Да что он...
Ура! Мы теперь можем закрыть. Все, смена первая закончена. И сколько нам денег дадут? Так, 2 вылеченных, 0 умерших, 0 заразившихся. Я не вижу, как это написано, чувак. О, я лучший, ура! Вот, я. Ой, вот я. Да, это мой аватар. Еще я хочу сделать геймплей на одну потрясающую игру Мукбэнг. Так, стоп, а ну откройте. Кто это? Подождите. Точно аномалия, аномалия. Даже не нужно тут спрашивать, что это. Все, закрываем быстро. Это аномалия, 100%. 100%. И двери давай закроем. Давайте. А то немного страшно. Тем более я одна дома. Что? Нет сервиса? Я ухожу. Конечно, уходите. Это же аномалия. Такого и врагу не пожелаю в такой аномалии встретить. Еще 3 осталось пациента вылечить. Ну, что? Нет сервиса, я ухожу. Опять какая-то аномалия. А, я слышала, что ему нужно дать кофе, и все, он уйдет. Немного я попью. Сработает или нет? Да, сработало. Мне не соврали. Нет, все, вы чего? Он дергается. Его не надо обслуживать. Зайцы дура тупые. Да, конечно, уходите, вы же дергаетесь. Как непонятно кто. Как слон какой-то. Вылетел тут слон, я не знаю. Ой, тоже аномалия. Закрываем, даже проверять не надо. Ой. Ой, я видела, что у меня 68 здоровья или что это? Как бы неудобно снимать. Так, кто? Рокки Сасаки, что это? Нет, это не мат. О, все хорошо, кажется, это не аномалия. Распечатать. Комната 3. Вот, кажется, 3. Спина болит. Лучше мне просто вот так вот взять и обратно сесть. Не обращайте на мои голые ноги внимания. Я бы, конечно, носки одела, но сейчас я уже снимаю, так что смысла нет. Так, давай, образец. А, его уже взяли. Ладно. Я ничего не вижу из-за планшета. Почему в планшете это розовая, а на самом деле это фиолетовая там? Что? Что ему нужно? Травы. И пластырь какие-то. Ну, мне лень нести. Хотя что мне лень? Вот пластыри. И что ему еще нужно? Травы. Живот болит? Нет, не то. Нет. Все. Нет, нет, ему нужно было. Ты что? А ну, открой дверь. Да я не знаю, как здесь снимать. Нужно, наверное, за столом снимать, но у меня там беспорядок. Сейчас я вас тут оставлю, подождите. Так, это нужно убрать. Короче, убрать. Мне показалось... А, аномалия! Убегаем. Это аномалия оказалась. Не обращайте внимания на моего динозавра. Надеюсь, я со второй смены уже не умру. Вот второй же.
О, так нормально видно. И мне тоже хорошо, удобно. Потому что я на стуле сижу. Я немного еще урезаюсь. Почему в камере планшета оно какое-то розовое, а тут оно фиолетовое? Странно. Я думала, это тоже аномалия, а лицо странное. Так, нам нужны пластыри. Еще кажется, эта штука. Оно открыл дверь. А тут никого нет. А, это вот здесь вот он. Все. Нет, ему не нужна аптечка. Бежим к доктору. Доктор Харлоу. Здравствуйте, доктор Харлоу. Вы где? Кстати, огнетушитель. Его еще нет, не появился. Вы это видели, ребят? Я хотела заорать. Мне нужно кофе попить. Все. 63 хватит. И что нам разблокирует? Там шоколадка. Бежим к шоколадке. Нет, моя шоколадка. Нет. Недостаточно денег. Я ничего не могу купить. Ура, я лучшая опять. Вам не видно, ну вот, короче. Я все разгромила тут, пока вам показывала. Мышонок! Я слышала, что он будет самый нормальный здесь. Да, я знаю, это опасная работа. Но все равно работаю. Ну, то есть играю для подписчиков, чтобы показать. Так, фото. Хотя я знаю, что он норм, все равно проверяю. Какая комната? 8. Кажется, туда. Самая последняя комната. Это что? Тут операцию нужно будет делать? Ладно. Так уж и быть, сделаем операцию впервые. Я до этого никогда не делала пациентам операцию. Но я думаю, я смогу. Тут у меня еще и помощник есть. Главное не перепутать вот это вот медицина с антибиотиками. Видите, заговариваюсь. Так, нужно усыпить, чтобы он уснул. Что ему нужно? Вот эта вот штука. Пластыри, пластыри. Давайте, ножницы, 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 ножницы. Хорошо, что я ничего не перепутала это с этим. Так, скальпель. А ну отъезжать, мешаешь мне тут операцию делать. Так, все. Вот это вот нужно. Нет, нет, не это. Вот медицина. Он сейчас умрет. Он умирает, он умирает. Ура! 2 секунды еще бы, и он умер бы. Спасибо вам. Особенно тебе, Заяц, ты мне помог. Но у меня еще сердце осталось, так что, да. А это что за стейк? Пересадка. Я думала, это стейк. Похож на стейк. Главное опять этого зайца не встретить. Вот огнетушитель нам нужно. Так, это нужно выключить. Ой, это аномалия. Даже не надо тут проверять. Тут это точно аномалия 100%. И, кстати, огнетушитель вылился. О, с мышонком все хорошо, он вылечился. Я Lucky River. Ой, нет, аномалия, она дергается. Нет, никакого пациента, никакой регистрации. Все, у нас нет сервиса. Да, уходите, у нас нет сервиса.
дергающийся парень. А показалось, что это аномалия, но это обычный котик. Так, ладно. Привет, меня зовут Орео. Орео Ито. Орео Ито. Сейчас рука чешется. Так, фотка. О, все хорошо. Самый обычный пациент. Давай быстрее. Опять 8-я, опять операция? Ну уж нет. Опять. Ну ладно, так уж и быть. Надеюсь, мне этот фиолетовый заяц поможет. А то розовый мне просто мешает. Ой. Туда лучше не смотреть. Ему нужны глазные капли вот этой штуки. Нет, нет. Кофе. Не помогает эта штука. Просто не смотрим наверх. Усыпить. Давай. Что ему нужно? Вот это вот. Кто его убил? Что? Аптечка. Минус 1 игрок. Что? Скальпель, скальпель, скальпель. Скалопила. Ножницы, ножницы, вот ножницы. Еще и наверх нельзя смотреть. Вот эта вот штука. Медицина. Сколько ему всего нужно? Вот это вот. Аптечка. Что? Все! Ура! На последней секунде! Я успела, я молодец! Выпендрёж я какой-то. Так, нужно попить кофе. Найти кофе и выпить кофе. Так, это у нас, кажется, не аномалия, нет. Все, кофе мое, не трогай, заяц. 55. Надеюсь, не аномалия. Мне фотка проявилась, я видела краем глаза, что все хорошо. Коробка. О, первая комната. Хотя бы не операционная. Если увидите на стене каких-то таких челиков маленьких, то бегите. Это аномалии. Ну, где он? Так медленно идти, собаки, ты чё? Так, здесь оппозит ДНК. Еще и заяц к нам пришел в гости. Только не тот черный, а просто наш Тавур. Чего черный? Эта штука. Так, и ему нужны травы. Живот болит? Иди сходи в эту. Аномалия! Еще и огнетушителя нет. Я буду с огнетушителем ходить, если что. Если будет аномалия, я ее забрызгаю, и она уйдет. Ладно. Так, стоп. Я слышу звуки какие-то. Никого под кроватью нет, никого на потолке нет. Я просто слышала такой, типа, звук пи-пи-пи. У меня голос дрожащий немного, или мне кажется. По камерам. Так, вроде все хорошо, попить кофе надо. Если придет человек, который попросит нам кофе, чтобы мы ему дали кофе, и потом принесет чемодан, это аномалия. Он попросит нас фоткать, но я его фоткать не буду, потому что я знаю, что на фотке это будет аномалия. Он будет жутко улыбаться.
Ну давайте еще 2 пациента, приходите уже, что вы ленитесь? Ну, из туннеля кто-то может вылететь. Пока не вижу никого. Две секунды. Кофе готово. Мне кажется, из-за того, что я всю кофе выпиваю, мне кажется, он умрет. О, а электрошокер когда дадут? Ну, пестик, это понятно за Робуксу. Я вот хотела бы еще сделать летсплей с Чексаем. Он тоже играл с настоящим доктором Няшкой. Да, я его смотрю, да. И чё? Лучше закрою на всякий случай, а то вдруг аномалии. Еще 2 пациента, давайте, ну приходите вы уже. Буду по камерам смотреть. Все, никого нет ни в лобби, нигде. Так, что это пишет, я не пойму. Все. Откройся. Я хочу себе пистолет купить. Там можно, да, за деньги. За вот эти вот, которые нам дают, сейчас у меня 119. Тоже ждешь, что ли? Ой, я на стену запрыгнула. И куда это? Короче, я знаю лайфхак. Если появится аномалия зубастая, просто вот так вот запрыгиваем, и она нас не достанет. Лучше вот травы съем. А еще, если кто-то в обморок упадет, его нужно будет оперировать, я его на руки возьму и, наверное, выкину в мусорку. Да, так можно? Просто у вас в руках. Вот представьте, что он есть, просто берете и выкидываете. Хорошо, что у нас 67. Нужно посмотреть, кто-нибудь есть вообще здесь. Пусто, пусто, все пусто, пусто. Уже телефон чувствую горячий чуть-чуть. А на двери почему нельзя? Почему они, ну, если туда попадешь, они сквозь них проходишь? Почему это так? Мне кажется, ли он сейчас выйдет из игры? Если хотите, я сниму вторую часть. Только давайте наберем 20 лайков, и я вторую часть буду снимать. Вот, я пациент. Все, я уцепилась. Главное, чтобы этого черного зайца нигде не увидеть. Я как NPC хожу. Ладно, это я ему оставлю. Если он не съест, то... Кто это? Девка? Показалось, что это мальчик какой-то. Почему я не могу сюда на рамку запрыгнуть? Почему руки к моему столу прилипают? Наверное, потому что у меня руки чуть-чуть вспотели. И ладошки сейчас вытеру их об кофту. Да, я так делаю, когда они у меня потеют. Ну, когда придете. А, вот что это пищит. Зарегистрировано. Но кто зарегистрирован? Да, трэш немного. Чего? Все, я ливаю, мне как бы страшно. Я одной не могу.
Ладно, думаю, на этом видео мы будем заканчивать. И всем пока-пока. Ой, надо телефон убрать, это все черное. И всем пока-пока. Всех целую и люблю. Наберите 20 лайков, это уже достаточно будет. А то мы даже 10 не можем собрать пока что. И если наберется 20 лайков на этом видео, я сниму вторую часть. И всем пока-пока-пока.